5 лет ждать переезда в новые квартиры должны жители этого дома в Костерево. Здание признали аварийным еще в 2016-м и запланировали расселить до 2022 года. Но доживет ли ветхое строение до этого срока? В августе из-за неисправной проводки здесь произошел пожар. Избежать жертв удалось только чудом. Электропроводка в подъезде дома номер 3 по улице Матросова загорелась днем. К счастью, почти все жильцы были дома и вовремя своими силами начали тушить пожар. Но жителям ближайших к очагу возгорания квартир удалось выбраться из них с трудом. И думаю, сейчас я буду гореть, заживо гореть. Я такой испытала, дочки, страх. Вот за дверью трещит провода, а я с места не могу сойти. Никуда я не могу тронуться. Вот дверь нас разделяет. Сосед у нас напротив увидел, таджик, прибежал и стал, в общем-то, кричать «пожар, пожар». И в итоге, значит, вытащил бабушку. Все горело до пола. И от возгорания у меня прилипли резинки в железные двери. И я не могла выйти фактически. То есть я была заперта в квартире. А вот людям из соседнего дома по этой же улице не повезло. В январе прошлого года деревянное здание сгорело почти дотла. В огне погибла 80-летняя пенсионерка. После пожара в подъезде проводку заменили, привели в порядок часть потолка и даже сделали частичный ремонт фундамента. Но главные проблемы остались нерешенными. Там фундамент уже в земле. У меня уже тепловая трасса вот проходит. У меня, наверное, скоро батареи уже все. Они уже все подгнили, и они у меня уже в подполе находятся. Я думаю, что он уже у нас вот так вот складывается. Вот, смотрите, вот он идет. И туда. И вообще нет. Вот 2 квартиры, и фундамента уже нет. Гнилые доски. В общем, рушится потихонечку все. Все рушится, сырость. Мошкара вот это вот начинает летать. Аварийный дом признан непригодным для проживания и подлежит сносу. Жители просят расселить их как можно скорее. В ответ в администрации только разводят руками. В Костерево около 20 деревянных домов, построенных в 30-е годы. Из них 6 аварийные. А в программу переселения города удалось попасть только в этом году. Мы получили из областного бюджета чуть побольше 3 миллионов 800 тысяч рублей. С учетом софинансирования из нашего бюджета мы обладаем возможностью приобрести жилую площадь на сумму 4,5 миллиона рублей. Таким образом, из 71 семьи, которая подпадает под расселение из аварийного жилья, в этом году мы имеем реальную возможность только 4 семьи. Конечно, для нашего города это очень мало. 4 квартиры для переселенцев выделят в доме на улице Ленина. Стройка близка к завершению. Решение о том, кому дадут жилье, в первую очередь принимают с учетом мнения депутатов. Одна семья имеет на иждивении 4 несовершеннолетних детей. Естественно, приоритет им. Они сейчас ютятся в одной комнате в коммунальной квартире, а прописаны они на улице Матросова, дом 1. А что же делать жителям других аварийных домов? По закону они имеют право на текущий ремонт, который должен обеспечить им нормальные условия жизни. Но каждую услугу от управляющей компании приходится буквально выбивать. Кроме проблем в подъездах, люди возмущены отсутствием дороги и освещения перед домом. Нет. Потому что у нас вот здесь лужа, здесь лужа. Оттуда стекает вода вся сюда, и мы тут. Дом находится, Нам как видите, в низине практически. Он последний по линии. Жители просят снести и разрушенные сараи, где играют дети, а это опасно. Но местные власти и управляющая компания кивают друг на друга и напоминают о долгах дома по коммуналке. Однако большинство жителей платят исправно и хотели бы получать качественные услуги. Что же касается сроков переселения из аварийного фонда, это будет зависеть от поддержки федерального центра. Финансирование ожидают в 2019 году. Татьяна Гордеева, Петр Соколов, губерния 33.